Малышка Шиншилла. Вечером поздно малышка Шиншилла бежала по дому, на кухню спешила. Яблок хозяйка ее насушила, есть их любила малышка Шиншилла. Хозяйка кусочек ей взять разрешила, лакомство ловко схватила Шиншилла, под кресло забраться малышка решила, тихо уселась под креслом Шиншилла. Хозяйка тем временем свет потушила. Сушеное яблочко съела Шиншилла. Крошек под креслом она накрушила. Наевшись, уснула малышка Шиншилла. Утром проснулась малышка Шиншилла. Снова на кухню она поспешила. Яблок хозяйка еще насушила. Ешь, наслаждайся, малышка Шиншилла.